Фаворит мой самый, это когда звонят люди, которые сказали, что у них в холодильнике замороженная кошка, и они хотят сдать тест ДНК, чтобы ее клонировать. А что, ты не рулишь? Не, ну сама. А убери ноги. И сегодня нас пригласили на русскую вечеринку. Насмехся от хуй. Просто мне бутылку об голову разбили. Вы что, в Древнем Риме? Во всех штатах? Да. Ничего себе. Олег, подожди, чем ты занимаешься? В свободное время я стригу траву. В России курят даже вот эти листы. Да, конечно. А мы эти листы выкидываем. Сейчас покажем лайфхак, как залезть на крышу, где есть бассейн, при этом не обязательно жить в этом доме. Доброе утро, сегодня черная пятница, поэтому мы поедем сейчас в торговый центр и попробуем что-нибудь для вас поснимать. Вчера мы были в Best Buy, но рядом проезжали, была огромная очередь, поэтому мы решили не стоять в этой очереди. И сейчас просто посмотрим, какие скидки и действительно реальные эти скидки в американских магазинах. Реально будущее. Вот когда стоишь с такой машиной рядом, понимаешь, что ты где-то впереди планеты всей, если владеешь такой машиной. Куда едем? За покупками. Nормально, так у тебя карт. Дают, говорю, каждому встречному. Ой, да ладно, не это. И чё? А, нифига себе. Машинка, машинка, отвези нас за покупкой. Так можно. Что, ты не рулишь? Не, ну сама. Сама в потоке едет. А убери ноги. Вверх. То есть можно телек смотреть, да? Да, вон она, видишь, сама рассказывает. И смотри, она ускоряется сама. Ну все, она поехала. У меня 65 лимит, она поехала, она так и будет ехать. Она едет по скорости машины, которая едет впереди нее. Она к ней пристраивается? Определенную дистанцию, смотри. Смотри, 70 уже прям. Круто. Ну, короче, можно перелезть назад, да, в принципе? Нет, стегнуться нельзя. А, стегнуться нельзя? Сейчас стегнешься, она все вырубит, да, и аккуратненько встанет. Слушай, прикольно, как в игрушке, просто поворотники включаешь. Слушай, знаешь, что мне нравится? От чего я кайфанула? От того, что она не дергает. То есть она плавно даже оттормаживает. То есть меня, человека, которого просто жестко укачивает в машину все время, она когда сама движется, она прям вот идеальный водитель для меня. Ну не страшно так ехать? Бывает, конечно, стрёмно. Когда кто-нибудь подрезает резко, она начинает резко тормозить. Да, коллижен. Ушаталась. Настя, даже в Тесле ушатывает. Можно посмотреть, сколько свободных мест для зарядки Тесла. То есть из 16 4 свободны. Вот, ребята, Black Friday, пробки просто адские. Смотрите, сколько все едут закупаться, все парковки забиты. Люди маньяки. В этот день тратят все свои сбережения. Первый магазин, который пойдем в New Balance. Паркинг, конечно, вообще забитый наглухо. Сколько цена-то на них? 50 долларов. По 50 баксов, короче. 59 долларов. Ну, что-то такие они. Нет крутых. Чувак ест на посту. Гуччи. Надо зайти посмотреть, что здесь есть. Понимали, какая очередь в Гуччи стоит? Это все в Гуччи. Охренеть. Какая очередь? Чтобы пиццу купить, надо стоять. Вообще ад какой-то. Вообще черная пятница, это вообще какая-то жесть. Чтобы поесть, нужно стоять очередь, чтобы что-то купить, нужно очередь стоять. Черная пятница, по очереди ходим. Настя шопится в других магазинах. Я пиццу заказываю. Стоим в очереди. Жизнь проходит в очереди. Еще смотрите, сколько людей. Прикольные боты. Сколько он стоит?
1500 со скидкой? Блин, он выглядит на 200 баксов. Я себе взял ремень крутой, Gucci. И боты, вот смотрите, какие огонь. Нормально? Габаны, смотрите, какие тут джинсы. Осталось купола только набить. Кто в них ходит, Настя? Ну, ходит кто-то. Люди разные бывают. Может, черные взять какие? Стоит ногой, пинает. Довольно? Что купила? Ботиночки и слофер. И ремень. Ребят, 3 часа отстояли. Да, не зря. Пару пакетов урвали на Черную пятницу, но на самом деле говорят, что в обычный день здесь примерно такие же скидки. По-нашему нас развели, еще и мы в очереди постояли. Но вещи классные взяли, поэтому не жалко, в принципе. Здесь прям новенькое все. То есть 2016-2017 год. Почему? Онлайн можно заказать. Настя, ты расстроилась? А что ты хочешь? Эту сумочку или эту? Да. Какую? Но мы никакую не возьмем. Почему? Ну зачем он тебе? Вот это очень удобно. Да? Хоп-хоп. Туда телефончик убрала, денежки. Настя, мы целый день в трубу слили сегодня. Ух ты, твои веки тяжелеют. Тебе становится Твой хорошо. карман легчает. Тебе становится хорошо. Ты как представишь, что я пойду с этой сумкой, так тебе сразу так хорошо становится. Нет. Настя, клади их обратно. Да, покупка это за 70 баксов вот эти джинсы. Дольче Габбана. Это просто огонь. Настя, ты рада? Очень. Сумочку тебе купили? Нет. Почему? Да. Ну не ту просто, которую я хотела. За ночь надо. Ночью все еще они шопятся. И очень. Полки сметены, там все по нулям. Мы тоже взяли чуть-чуть пакетов, но все с офигенной скидкой, поэтому... Настя, сэкономил, считай, заработал. Наша поговорка. Или скупой платит дважды. Вообще, Руди тут самый мощный из таких. Круто. Руди, мы с тобой идем на хоккей. Ты заядлый хоккеист, вратарь лучший, да? Ну, то есть в прошлом году вышел, да. Куда, как это называется? 101. И ты второй, получается, да, в штате? Второй во всех штатах. Во всех штатах? Да. Ничего себе. Кто сегодня играет? Vegas Golden Knights против Ducks. А что у тебя здесь вообще? Расскажи. Я смотрю, у тебя твоя любимая команда. Да. Постеры. Я смотрю, шайб сколько разных. Да, это, короче, парень должен сегодня играть. У тебя вся расписана здесь, вся команда расписалась, да? Нет, не вся команда, это все звезды. Скажи, сколько лет ты уже занимаешься? 6 я занимаюсь здесь. А до этого я занимался еще 1.5 года, посадили на коньки. Ничего себе. Да. Сколько надо тренироваться, чтобы стать лучшим? Сколько много. ты? Ну вот, чтобы стать, до того, как ты стал лучшим, сколько тренировался в неделю? 9 раз в неделю и еще бегали полтора. Ну все, погнали? Да, погнали. Хотели поздравить тебя. Так, дай. А я уже подготовила камеру. Офигенно, вот это круто. Спасибо огромное. Ты так выпрашивал активно сейчас эту кофту, что... Вот это жир. Да, ты одеваешь, и потом тебе кепку дает, и потом все стоят и с тобой фоткаться. Давай. В общем, ребят, типичный американский вечер. Садимся в Теслу, едем на хоккей. Без понтов, пожалуйста. Да при чем здесь понты? Это культура американская, понимаешь? Очень типическая, случается 2 раза в год. Руди, давай объясняй мне. Все болеют за Дакс, потому что это старая команда, да? Нет, потому что это команда, которая здесь все живет. Здесь, то есть это местная команда, да? А вторая команда из Лас-Вегаса. Вот. Я понял. Кто победит? Вегас. Ты уверен на 100%? То есть я могу поставить на Вегас? Да, можешь поставить на Вегас. Отлично. Хотя мы болеем за Дакс. Ну, может быть, мне ради приличия тогда за Дакс болеть? Ну да, Мы все болеем за Дакс. В общем, ребят,
Сейчас туда сделаем ставку. Сколько поставить? Нет, если ребята говорят, Сейчас 150. 150 долларов. Все, ну, примерно 10 тысяч рублей. В общем, ставим на... Если ты поставишь. На Вегас. Ставим на Вегас. Если ты поставишь... Сейчас посмотрим коэффициенты. В общем, ребят, в конце матча узнаете, поднял я что-то или нет. Ну, конечно, последние деньги не ставьте. Ставьте только то, что не жалко. Хотя, если у вас есть такие профессионалы, как Руди, да, то можете и последние поставить. Руди, я все свои деньги поставил. Если я проиграю... Тогда я тебе дам все свои деньги. Серьезно? Да, это немного, но... Самое интересное, что очень много, и как и молодежных, и взрослых людей, вообще абсолютно разношерстная аудитория. Молодые ребята, девчонки, и взрослые, и дети. Все. Please welcome members of the Marchfield Composite Squadron 45. На каждый год приглашают военного, активного или уже ветерана, как бы, чтобы чествовать американскую армию. Вот в этом большая очень... С этим надо родиться, то есть этот страх невозможно побороть. Ну что, поехали? When I be thugging till I die, till I die, till I die. Call a club in the back, I'm smoking bud in the back. I'm waiting for niggas to trip, cause bitch I love and scrap. I went from rocks to Z's, writing raps and movies. I went from trusting the chicks, now they all wanna sue me. So call a club in the back, I'm smoking bud in the back. I'm waiting for niggas to trip, cause bitch I love and scrap. I went from rocks to Z's, writing raps and movies. Now they all wanna sue me, so fuck them all. In the place, everybody getting rainy. Better cup your lady, can't nobody tame me. Blame me for keeping a running yard raining. Слушайте, мне очень нравится, какие это круто. Отдай повтор. А у вас тоже дерутся, Руди? У нас один парень подрался. Месяц не мог. Плакали мои денежки. From rocks to Z's, writing raps and movies. I went from trusting these chicks, now they all wanna sue me, so fuck them all. Спросила Руди же, он на самом деле мечтает играть в русской сборной, но он говорит, что культура болельщиков там не такая, то есть у нас очень много матом кричат. И он говорит, мне нравится в американской культуре болельщиков, что здесь никто не кричит матом, что здесь френдли обстановка, атмосфера такая веселая. Если проиграли, отдавать клюшки не будут. Но главное, я выиграл. Ребят, сейчас будет Тесла шоу. Смотрите. Круто.
соленая практически. Это я распробовал, на самом деле очень вкусно. То есть ты выбираешь хлеб, выбираешь, каким сыром ты будешь его есть, выбираешь какую рыбу, какая начинка там. Например, я сделала с крем-чизом, с авокадо, с салмоном и с салатом. Сейчас покажем лайфхак, как залезть на крышу, где есть бассейн, при этом не обязательно жить в этом доме. Правда, мы так никогда не делали, но идея эта пришла в голову нашим друзьям. Нужно дождаться, чтобы кто-то нам открыл ворота. Поэтому стоим, ждем. Вот как раз выезжает машина. Ну вот выехала эта женщина. Давай, мочи. Нелегалы из России и Украины проникли на территорию вражеской Америки. Роняем америкосов, да? Да. Хорош. Настя что-то не особо хочет басик. Настя, ты чего? Басик тебя ждет. Потом вылезти отсюда не захочешь, потому что там холодно. Ребята, нас позвали на вечеринку, которая проходит на пляже прямо на Венес-Бич. Сейчас заедем, купим дров, вина и поедем посмотрим, как русские тусят в Санта-Монике на пляже. Переодеваемся в машины, потому что некогда ехать. Ну и у нас ничего не снято на сегодняшнюю ночь. У нас сняты сегодня в тачке. Настя, кстати, здесь можно спать, смотри, если туда забуриться. Салфетки под голову. Кстати, Вить, у вас нормальная тут двухспальная кровать. Настя, ты готова в машине переночевать на звездах? Я готова на все, Саша. Серьезно? Конечно, здесь я готова на все. А многие в комментариях пишут, что ты со мной не ездишь с палатками по России. Почему не езжу? Езжу. День рождения мы отмечали с палатками. Ну, я слишком много уже наотдыхалась с палатками просто. Мне уже как бы надоело это и все. А почему? Но мне это неинтересно уже. Мне хочется уже более комфортно. То есть определенный такой этап у меня в жизни был, когда я от этого кайфовала, мне нравилось. Мы ездили с палатками. Просто я вот перенасытилась. Как Зарина путешествует. Та-дам! Та-да-да-да! Еще там куча вещей. Что здесь? Я понимаю, почему у Зарины есть куча тональных кремов, 5 косметичек с помадами, 6 косметичек с кисточками, духи, дезодоранты. Тоже вещь. Передвижной дом на колесах. Зарина, ты что, набрала? Ты на месяц собралась или на 3 дня? Смотрите, как круто, все тусят, жгут костры. На, смотри. И какой запах. Вот тебе дрова в подарок. Я еще не ожидал. Ну а как тебе, Тоса? Холодно. Леон, ты что, романтика, смотри какая. Леон, здорово. С днем рождения тебя. Спасибо. Ты виновник торжества, да? Да, я тоже блогер. Ты видел эту камеру уже? Мы сейчас находимся на русской тусовке. Здесь такой нетворкинг происходит, и все рассказывают, кто чем занимается. Хватит есть, говорю, расскажи, чем занимается компания? У нас немного человек, у нас всего 5 человек. Компании год. Компания называется Base Boss. Основная идея в том, что человек, владелец кошки, может сдать тест ДНК своей кошки, узнать все ее болезни возможные, узнать ее родословную, откуда произошла эта кошка, найти родственников среди кошек, да, и также получать рекомендации по еде, как лучше ухаживать за своей кошкой и так далее и тому подобное. То есть там... У тебя есть кошка? У меня нет кошки, но у нас будет кошка в офисе. Где это в мире вообще сейчас такое есть? То есть вот люди в России посмотрят и подумают, что они исследуют ДНК кошек. Многие до сих пор не понимают, что такое кошачий корм, как бы, когда можно супом накормить. На самом деле вы будете удивлены, у нас есть клиенты в России, мы сотрудничаем с очень известным блогером, с кошкой блогером Косика Кэт, Косика Котик. Он очень красивый, он один из самых первых блогеров, с которым мы работаем, у него почти 1 миллион подписчиков. Серьезно? Да, мы работаем с очень известными блогерами-кошками, которым мы отправляем тест, они его делают, отправляют нам обратно, и говорят, что можно я там сдам тест, там, у меня 58 кошечек, можно на скидку, но
фаворит мой самый, это когда звонят люди, было 3 звонка пока за лето, которые сказали, что у них в холодильнике замороженная кошка, и они хотят сдать тест ДНК, чтобы Вот это планировать. контент. Да, серьезно? Да, и люди практикуют это в Америке, Слушай, поэтому если у вас замороженная курочка, Не, у меня пиранья замороженная лежала в морозилке несколько лет. Пиранья нельзя. Почему пираньи нельзя? Рыба же наша компания не работает с пираньями. И что, замороженную кошку тебе привозили? Какая у тебя зарплата? Нет, хорошая. А можешь назвать? Нет. Почему? Это секрет. А НГС придет. Ну, примерно, хотя бы, можешь сказать, больше $5000 или меньше? Не зачем, хорошо. Это людям интересно, это не мне интересно. Ну, подписчикам тебя будут смотреть. Ну, мало ли все сотрудники новые захотят. Ты что, хочешь, мы тебе ссылку в описании оставим? Это первый человек, который отказался от рекламы. Сейчас посмотрите ему в глаза. Вот такие, ребят, стартапы в Силиконовой долине. Вова у нас крутой диджей, кстати, кто не знал. Иногда. Покажешь, зажжешь? Посмотрим. Ну, пойдем? Пойдем. Это русская пати, и сюда зайти стоит $40. Я чуть сейчас в обморок не упал. Вова, поясни за цены. Ну мы вообще... Про эти цены. Геолокация-то в Беверли-Хиллсе мы. Так. Вот, ну все. А почему я должен платить за вход? Почему я не могу бесплатно зайти и Ну выпить? ты же хочешь себя почувствовать, как в Беверли-Хиллсе? Ты понятно. понял фишку? Ребят, вы не представляете, кого я встретил. Макс, здорово. Здорово. Еще раз, чем ты занимаешься? Я расследую всякие медицинские преступления. Какие, например? Например, врачи, которые выписывают опиатные препараты своим пациентам за деньги незаконно. Да. Просто они типа им платят бабки, и они там любой рецепт, какой хочешь. Знаешь, как, приходишь как в ресторане, они тебе, окей, что ты хочешь? И ты им говоришь, что ты хочешь. В общем, и мы с Максом уже договорились, что мы с ним едем на дежурство, Макс, да? Поедем, обязательно. На самом деле, в Америке это не разрешено, но Макс сказал, что если ненадолго, так чисто чуть-чуть показать, чтобы поснимать контент, да, и из-за того, что вы все написали в комментах, что Макс красава, мы поедем с ним, поснимаем для вас что-нибудь интересное. А можешь какой-нибудь самый такой жесткий случай рассказать, который был? Прям вот что у тебя, вот тебя такого опытного чувака прям про это самое. Слушай, ну жесткий, я даже не знаю. Ну любой такой, который, ну ты прям офигел, типа, ничего себе. Ну было, короче, все знают, да, что такое 420? Это 20 апреля. Это считается день травы в Америке. Ага. У нас был большой такой кейс, где мы расследовали несколько клиник, которые выдают эти marijuana recommendations. Ну, эти рецепты на марихуану. То есть они там, ну, такие нелегитимные выписывали. И у нас там, мы расследовали 4 точки на Венес-Бич. И, короче, мой босс решил, что давайте будем делать обыск именно на 420. Вот так вот. Хотелось ему прям вот обломать им, короче, кайф такой, да. Вот. Ну и, короче, мы это все собрались. У нас было, наверное, человек 40 плюс Венес-Бич, ну большой такой обыск. И нас, кстати, на YouTube нас засняли, есть на YouTube, если ты можешь поискать, есть на YouTube, где люди снимают и говорят, типа, блин, вообще полицейские охренели на 420, короче, значит, к нам пришли, короче, вообще, говорит, это день, когда я должен курить, а я сегодня еще даже ни разу не покурил, что за пи***. Вот, да, на YouTube до сих пор есть этот ролик. Чем ты занимаешься? Конечно. Ну, в свободное время я стригу траву. Покажи. То, что растет у дома. Вот это мы в перчаточках. Аккуратненько все это состригаем, вешаем, и потом люди наслаждаются. А зачем ты ее стрижешь? Ее что, нельзя так продавать? Нет, ну же смотри, вот видишь, когда она в таком виде, она не продается, потому что это она не обработанная. В России курят даже вот эти листы. Да, конечно.